Всем доброго времени суток. Сегодня я вам покажу еще один тип костра. Называется он рефлектор. Что ж, пойдемте сделаем. Костер типа рефлектор — это смешанный вариант двух костров. И они угадываются в нем очень просто. Итак, это два костра. Один из них заборчик. Вот мы его видим. И другой — это очаг охотника. Но тот заборчик, который мы собирали до этого, немножко отличается. Для этого нам всего лишь понадобится два колышка. Так же, как и в оригинальном костре заборчик, их нужно будет срубить из живого дерева, для того, чтобы они как можно дольше не прогорали. Ну, естественно, лиственной породы. В данном случае это орешник. Затем на них складываются бревна и кладутся два бревна в основании костра, которые держат эти бревна и не дают им скатиться вниз. Эти бревна я взял несколько более таких крупных размеров, то есть сечение у них потолще, чем у тех, которые лежат вот на орешнике. Затем в основании костра мы кладем хворост и растопку. И все это поджигается, и костер начинает гореть. Вообще этот костер очень много тепла отдает, поскольку вот эта вот вещь, то бишь заборчик, является также отражателем. Собственно, о чем нам и говорит название костра рефлектор. Ну что ж, давайте подожжем этот костер и посмотрим, как это будет выглядеть. Для того, чтобы его поджечь, я буду пользоваться вот таким вот огнивом. Я уже его показывал. Давайте еще раз покажу. Вот такое вот огниво, которое на торце выглядит следующим образом. То есть здесь у нас основной стержень толстый из магния и сфероцерия маленький. Вообще мне понравилось такое огниво. Тем более, что свое фирменное я куда-то задевал. Вот, пока хожу вот с этим. Еще раз, как я уже говорил в обзоре этого огнива, я его рекомендую новичкам. Это просто отличная вещь для новичка. Что ж, давайте разожжем костер. Я буду разжигать берестой, моей любимой растопкой. Комарики тут летают. Ну ничего, сейчас мы дымом прогоним. Кстати, самое лучшее средство от комаров — это дым костра. Ну вот, начало положено. Костер типа рефлектор полностью разгорелся. Уже занялись
вот эти вот бревнышки чуть-чуть и нижние бревна в нашем заборе. Собственно, вот так вот он и будет прогорать, постепенно бревна будут спускаться. Ну и, собственно, нужно иметь какой-то запас, чтобы подкладывать. С тех пор, как я развел костер типа рефлектор, прошло уже 5 часов. У меня уже прогорело несколько бревен вот в этой части костра. Я добавил еще, и у меня уже тут лежит 7 штук. Также вот эти бревна в основании тоже прогорели наполовину. Их можно поменять, если это необходимо. Но поскольку я уже выхожу из леса, то я сейчас буду тушить мой костер. Потому что никому не нужно, чтобы лес как-то пострадал. Я всегда, когда ухожу из леса, очень тщательно подхожу к этому моменту и тушу костер так, чтобы не осталось ни одного горячего угля. Надеюсь, вам было интересно. Увидимся на канале. Всем удачи!